Всем привет! Вы на канале МЭФ, и сегодня у нас очередное видео по чистке ноутбука. В этот раз ко мне попал Hewlett Packard HP 655. И чистится он не так просто, как ноутбуки в предыдущих сериях. Требуется полная разборка. Итак, приступим. Переворачиваем наш ноутбук и извлекаем аккумулятор. Откручиваем 8 винтов по периметру корпуса и 6 винтов под аккумулятором. И убираем их. Обратите внимание, что винты возле аккумулятора по углам более длинные. Откручиваем крышку, закрывающую модуль Wi-Fi и оперативную память, и снимаем ее. Откручиваем и снимаем крышку жесткого диска. Откручиваем винт крепления CD-привода и легонько потянув, извлекаем привод. Откручиваем винты крепления жесткого диска. Потянув на себя, отстегиваем шлейф жесткого диска и извлекаем сам диск. Откручиваем винты под жестким диском. Затем откручиваем винт, отсоединяем провод антенны и извлекаем Wi-Fi модуль. Чтобы не повредить, извлекаем планку оперативной памяти. Откручиваем винт под Wi-Fi модулем. Снизу все открутили, переворачиваем ноутбук. Аккуратно отщелкиваем клавиатуру, защелки очень тугие. Одной лопаткой я отщелкивал, а второй приподнимал край вверх, чтобы клавиатура не защелкнулась обратно. Когда отщелкнули вверх, сбоку можно просто потянуть. Аккуратно отщелкиваем и извлекаем шлейф клавиатуры. Откручиваем винты, находящиеся под клавиатурой. Отсоединяем шлейф тачпада. Поддеваем и отщелкиваем верхнюю часть корпуса. Отсоединяем шлейф кнопки включения и убираем верхнюю часть корпуса. Отсоединяем шлейф дополнительных USB, шлейф CD привода, также отсоединяем разъем динамиков. Затем шлейф дисплея. Пыли, как видите, очень много. Откручиваем винты крепления материнской платы. Отсоединяем разъем зарядки. Откручиваем винт крепления кулера и извлекаем плату из корпуса. Откручиваем систему охлаждения от платы и отключаем разъем кулера. Частично отклеиваем наклейку на кулере, раскручиваем и разбираем его. И вот что творится внутри. Само собой он будет греться. Ну и как обычно, чистим все от пыли и термопасты. Собираем кулер в обратном порядке. Чистим плату от пыли и чип от термопасты. Тонким слоем наносим новую термопасту на чип. Аккуратно ложим систему охлаждения на плату и прикручиваем. Подсоединяем кулер. Вычищаем корпус от пыли. И собираем все в обратном порядке.
Ну и в конце, как обычно, проверка. Если вам понравилось видео, не забывайте подписываться на наш канал и на нашу группу ВКонтакте. Всем удачи!